Телекомпания представляет. В этой игре вам придется снова... Вы сейчас молчите? Молчите сейчас. Мы всеми силами пытались попробовать полюбить эту часть и получить от нее хоть какое-то удовольствие, но это очень сложно. судя по опросам, есть такие люди, которым Малой все же впал в душу, а кто-то даже утверждает, что это лучшая игра серии и что в ней нет ничего, что может раздражать. Что ж, будьте готовы к очередному разносу. Пока мы не начали, никто не желает выйти. Все прошло нормально. Самолет прибыл вовремя, багаж не потерялся, и ты взяла на прокат машину. Если Нэнси не потеряла свой багаж, то, собственно, где он? Неужто дуреха забила на него болт и оставила в машине? Нэнси кладет хуй на левостороннее движение в Ирландии. Либо Клэнси окончила академию профессора Ксавье, либо разрабы не стали заморачиваться с прорисовкой рук. А Фиона, в свою очередь, брала уроки скоростного перемещения у ртути. Хрупкий телефончик Нэнси разбивается вдребезги от незначительного падения. С Нокией такого бы не случилось. Ладно, береги себя. Мама! Вызывай ГИБДД! Меня машина убила! Что это было? Не прошло и нескольких минут от начала игры, а нас уже встречает заебищная головоломка. Рекорд, однако. Клише Нэнси Дрю номер 46. Внешний облик сыщицы меняется из игры в игру. Резкая смена текстур и расстановки освещения. Взгляд Кайлер направлен на Нэнси, будто бы она находится возле окна, на уровне ее глаз. Можно переночевать. В пабе нет свободных мест. Простите, можно у вас переночевать? Кайлер! Ты меня слышишь? Есть кто-нибудь дома? Дональд, выходи. Пошли бухать. Куча книг, но Нэнси возьмет только книгу о созвездиях, потому что это пригодится в одной из несусветных головоломок. Одна из основных проблем данной игры — я возьму книгу, мы берем книгу и берем вторую книгу, так, берем еще книгу, а теперь книгу, так, книгу, берем еще книгу. После окончания передачи я ее выброшу.
Эта часть занимает лидирующее место по наличию в ней заебищных и далеко не всегда оправданных логикой головоломок. Причем они присутствуют везде, где только можно. Бытовые предметы, элементы декора, растения, камни. Такое чувство, что перед создателями стояла задача превратить в головоломку как можно большее количество предметов, чтобы жизнь мартини не казалась. Его номер 0044 020 794 604 81. Феноменальная память Кайлер. Будущая семейная чета не шибко любит хлопоты, а потому забивает на подготовку свадьбы, рассуждая: а нахера нам сейчас печатать эти приглосы? Ты видел, кто будет подругой невесты? Это же известный разнорабочий Нэнси Дрю. Она все сделает за нас, не ссы, братан. И вкусы Кайлер довольно-таки специфичны, раз уж она решила устроить свадьбу в замке под снос, где не то чтобы ночевка, но даже само пребывание опасно для жизни. Ох уж эти свадебные прихоти. Я не смогу так далеко прыгнуть. Очень жаль. Смерть. Разумеется, никаким иным образом вы не получите источник освещения, а потому нужно еще раз педантично решать Ханойскую башню, иначе вы так и будете блуждать во тьме. Мистическое сияние, которое может исходить от чего угодно, но только не от реактивного ранца, плюс телепортирующаяся старушка. Это что за твою мать? Это что за твою мать? Это что за твою мать? Не знаю, а что это за твою мать? Не знаю, так пронеслось, я ничего не понял, но я хочу это. Теперь уровень сложности имеет значение. Боль в том, что при выборе младшего детектива вам достаются задачки умеренной сложности и есть пригодные подсказки мадам Изабеллы. А при выборе старшего безумно сложные головоломки, а вместо подсказок капитана очевидные нахуй никому не нужные советы, собранные из старых советских сборников пословиц и поговорок. А игра умеет троллить. 359 ультра хардкор. Можете дать совет? Зачем нужна мадам Изабелла с ее советами, если шизоподобные и неуместные изречения и так встречаются в замке и в жизни? Неожиданные аудиоскримеры. Что мешает Нэнси перелезть через забор и узнать, чем же занимается ворона, а заодно забрать все предметы? Кар-кар-кар-кар, блять. Жу-жу-жу, блять. Понимаешь, барменша сегодня заболела, и Симус работает один, обслуживает клиентов и готовит коктейли одновременно. Барменша Нэнси. Ладно, я расскажу, как это делается. Ненужный и непропускаемый туториал при довольно интуитивном управлении. Дубль раз. Антисанитария в баре. Нет ни холодильников, ни раковины, ни перчаток, ни полотенец или на крайняк салфеток. Поэтому Нэнси ничего не остается, кроме как вылить напитки в мусорку в случае вашей неудачи. Сука, расточительство. Посетители приходят только тогда, когда Алка Нэнси встает за стойку. Нэнси повезло, что в этом автомате можно выиграть целых 2 ключевых предмета, и они еще находятся в наличии. И почему, кстати, нельзя выиграть мяч? О, постойте, вы правда думаете, что Кит любит Кайлер? А ты что, этого не заметила? Ну, конечно же, он ее любит. Да это даже на лбу у него написано. Он специально приехал сюда раньше, чтобы расстроить свадьбу. Бред. Разговоры с Аланом Пейном по сути бесполезны, но должны двигать сюжет вперед. Можете дать совет? Волшебная саморазрушающаяся бумага производства Thanos Inc. Сценарий не позволяет Нэнси связаться с экстренными службами и как-то сообщить о ДТП. Молодожены лишний раз продемонстрировали, какие хуёвые из них получаются организаторы, раз решили заморочить Кита, а потом и Нэнси с планом посадки непосредственно накануне свадьбы, а не заранее. План посадки имеет несколько проколов. В задании упоминается некая Глория, хотя в списке гостей ее попросту нет. Скорее всего, это просто ошибка, и ее перепутали с Эмили.
Тот факт, что одних гостей нужно посадить на одно место левее и на разных углах стола, намекает на то, что план посадки был придуман не для того, чтобы удовлетворить пожелания гостей, а чтобы усложнить жизнь Киту и впоследствии Нэнси. Картина неба в некоторых кадрах не совсем соответствует реальности. Это место называется Крик Банши. Вы знаете, кто такая Банши? Банши. Можно сказать, это дух или привидение, но она иногда предстает в облике старухи. Ее легко узнать по серым лохмотьям и длинным седым волосам. Иногда банши может превращаться в ворону, но поверь, это не самое страшное. Ее вой. Вот что наводит ужас на людей. Согласно поверьям, если услышишь вой банши, значит скоро кто-то умрет. Мэтт, а потом и Кит случайно обнаруживают книгу, которая поможет Нэнси разгадать очередную головоломку. Кажется, это была женщина в лохмотьях с длинными седыми волосами, но ее лицо, оно не было похоже на человеческое. Как Нэнси смогла за долю секунды разглядеть этого призрака? Ты только прилетела в Ирландию, чуть не разбилась на машине. Ничего страшного, с тобой не такое бывало. Останусь-ка лучше дома, буду откисать под Певчанское и играть в Fortnite. Ну, типичный Нед. Такое чувство, что никто до Нэнси не просил совета у мадам Изабеллы, иначе почему грузик оставался в автомате? Можете дать совет? Когда старая кошелка успела разглядеть облик Клэнси и сделать похожую на нее куклу. Как обычному человеку догадаться, в каком именно порядке нужно нажимать камни в этом моменте? Нэнси не додумалась осмотреть вентиляционную шахту и все помещение в целом на предмет секретных ходов. Секретных, сука, ходов! С большей долей вероятности голосовые связки Фионы за время ее изоляции не получили должного развития и попросту близки к атрофии. Но вот такой громкий и протяжный крик говорит о том, что все это время она поддерживала их в рабочем состоянии и усердно работала глоткой. Утомительное пересечение болота. Откуда рядовому геймеру знать, что вот этот милипиздрический камешек намекает на один лишний ход в том или ином направлении? А ведь пока не помрешь, ты это не поймешь. Заценили рифму? По-моему, я здесь не пройду. Смерть. Почему Фиона не утонула в болоте за все это время? И почему за столько десятков лет ее никто не увидел на этой территории и не пересекся с ней? Почему? Ну почему? Нэнси боится достать линзу старым дедовским способом. Либо жалость к бедным насекомым, либо она боится плотоядных мошек. Нэнси никак не может попасть в хижину в одно время с Фионой до того, как сценарий разрешит. Волшебный кукольный домик с проебами по логике и физике. Можете дать совет? Парадокс с искусственным освещением. Вот в этих кадрах оно есть, а в этом уже нихуя. Овечки Шрёдингера. Упрямый ворон так и будет сидеть на ветке вплоть до конца игры. А может и после нее тоже. Вороне Бог послал кусочек сыра. Еще дедушка Крылов завещал. Только вот он не додумался, что какие-то там херы возьмут и оставят бедную птичку. И что я буду здесь делать до конца игры? Снова рассуждать о сущности бытия? Или попробовать пересказать вам сюжет всех Людей Икс? А может пересказать вам сюжет всех фильмов про Бэтмена или за 1 минуту пересказать все фильмы Марвел? Только я не Леон и на трезвую голову сделать так не получится. Так что, дамы и господа, если вы когда-нибудь увидите Крылова, передайте ему: вы все испортили. Кит не съебется, пока у вас не будут собраны все травы. Безусловно, Кайлер знала, какие именно травы растут в пригороде Ирландии, и она уж точно уверена, что Нэнси сможет отыскать их все поблизости. И тут случайно под руку попадается инструкция по нахождению именно тех трав, которые нужны Кайлер.
А она точно не знакома с Фионой? Нэнси, будучи любопытной девицей, решила не трогать вещи Мэтта, мол, не дай бог обнаружу какие-нибудь улики, способствующие его поискам, нах оно мне надо, вдруг еще жених найдется. Блядь, такая она человек-отмазка, нахуй. Как остальные проникали во внутренний двор замка, если ворота закрыты, а для открытия нужен код? Если все знают код, тогда почему Нэнси не может просто его спросить? Игра намекает, что Кит, как сообразительный парень, успел перелезть через стену без всяких головоломок, раз нарисовал детальный план территории замка, в том числе той части, которая Нэнси и не снилась. Хотя в этом кадре видно, что обойти стену достаточно легко. Возможно, придется немного промочить ноги, но в целом ничего сложного. Ненавижу это предложение. Официально добавь его в список предложений, которых я ненавижу. Вы кто такие? Я вас не звал! Идите нахуй! Нэнси не догадается создать куклу Вуду своими силами до того, как Дональд попросит ее об услуге. Волшебные, красивые, громкие полеты Нэнси Пена остаются абсолютно незамеченными. Простите, у вас можно тут приземлиться? Непропускаемое обучение. Дубль 2. Овцы не начнут заходить в овчарню, пока вы снова не переговорите с Дональдом. Потом запри всех на замок и готово. И не смотри на меня так, будто у меня еще одна голова выросла. Нэнси согнала в овчарню 10 овец, но мучить и истязать их можно вплоть до бесконечности. Как у подстриженной овечки получается причесон с бантиками по объему больше, чем исходный вариант, если шерсти у нее должно стать меньше? Волшебное устройство для пневматической стрижки овец. Из будущего, видимо. Как этот аппарат определяет семьи животных и от чего зависит отображаемый цвет группы? Интересно, а у любителя маленького народца не случился инфаркт от вида овцы с цветным ирокезом? Возможно, вам придется немного подучить овечью психологию и несколько раз лжануть, чтобы понять, что именно чувствует та или иная овечка. Да, его похитил маленький народец. Я-то знаю. Он у них в ловушке. Они околдовали его и забрали с собой. Бред. К заветной корзине, в которой находится сюжетно важный предмет, можно подойти только с одного единственного ракурса. Обычка, нахуй. Головоломка с созвездиями находится на вершине вселенской дебильности. Во-первых, нигде не сказано, как расположены столбы относительно сторон света. Игра подбрасывает вам две подсказки. Первая, вот этот рисунок на камне похож на тот, что можно разглядеть на открытке и намекает на привязку к летнему периоду. Также игра полагает, что вы обнаружите вот это созвездие Тельца и догадаетесь, с какого времени года нужно начать. Ничего сложного. Во-вторых, головоломку невозможно решить, если вы не обладаете двумя ключевыми книгами. В-третьих, записи агамического алфавита в книге про кельтские праздники не совсем совпадают с записями на камнях. И правильно расставить их можно, только угадывая подобные символы и исключая меньшинство неправильных символов в слове. В-четвертых, вам нужно принимать во внимание, что ориентироваться нужно по созвездиям не в астрономии, а в астрологии. Откуда вам это знать? Правильно, методом проб и, сука, ошибок. Капитан очевидный факт, но ракетные ранцы не работают подобным образом. Несмотря на деменцию Фионы, остатков ее интеллекта хватило, чтобы разобраться с конструкцией летательного аппарата и абсолютно точно настроить характеристики, чтобы покорять небо и при этом не подорваться. Более того, старая засранка поддерживает его в рабочем состоянии долгие годы, а для этого нужны нехилые умственные способности. И как она умудрялась его заправлять, если не покидала своих владений? Или все-таки покидала? Волшебное устройство в ранце не позволит Нэнси улететь куда-либо за пределы территории замка. Удобно. О нет, у меня закончилось горючее. Очень жаль. Игра игнорирует то место, где вы решите запустить ранец. Ранец взорвется, если вы будете настраивать схему не по инструкции. Малейшее отступление от нее или смена порядка действий – смерть. Покатно! О, какой ужас! Давай еще раз, я все пропустил. Нэнси
Нэнси решила не включать любознательность и осмотреть только те точки, в которых есть сюжетные предметы. Ну, правильно, блядь. Правильный подход, я считаю. Пустынная детская комната Фионы давно уже заросла паутиной, но вот спальня, находящаяся вне досягаемости на верхнем этаже, выглядит очень по-европейски. Однако... Никогда ранее нахождение пасхального яйца не было столь жопнобольным. За все это время буква на скале сохранила свой читабельный вид, да и сама скала еще на месте. Ох, как повезло-то! Вдруг он что-то видел, пока был здесь, и это поможет найти Мэтта. У тебя есть телефон? Скорее нет, чем да. Пизда. Единственный способ, как верно отгадывать большинство подобных пазлов — достать листочек и писать, решать и страдать, блять. В группе Джилыч по полочкам расписал эту ебатню, не будем на ней останавливаться. Первый прототип реактивного ранца — реактивный жилет — был создан в 1952 году и работал на перекиси водорода, и с трудом мог на несколько секунд приподнять пилота над землей. А чудо-гений Брэндон в 40-х годах создал более технологичный реактивный ранец с новым, доселе неоткрытым видом топлива, на котором можно летать как птица. И спустя более 60 лет оба прототипа этих устройств все еще работают, небось скреплены синей изолентой. Изолента? Глупое название, но штука просто улетная. А я ведь думал, что эта захудалая планетка абсолютно бесполезна. Даже обладая возможностью летать, Питер Нэнси не сможет напрямую добраться до хижины Фионы. Перед тобой Брэди Армстронг собственной персоной. Блять. Лаборатория 20 века, обустроенная лучше, чем некоторые подобные в 21 веке, да еще и имеющая чувствительные датчики. Смотрим все внимательно. В этом кадре отчетливо видно, что в туннеле никого нет. Так как Мэтт оказался позади Нэнси, когда она дернула за рычаг? Помощь Джоанны или... На самом деле, потенциально опасных химических элементов здесь очень мало, да и вряд ли случайная встряска приведет к воспламенению и взрыву. Стоит ли упоминать, что многие реагенты в колбах весьма летучи, а значит, к моменту прихода Нэнси их там попросту не окажется. Нэнси погибает от облаков ядовитых газов, даже если вы задеваете невинные элементы или даже воду, а колба с ключом, что, тоже взрывается? Что, блять? О, какой ужас! Давай еще раз, я все пропустил. Можно было бы развернуть эту головоломку в другое русло и познакомить игроков с понятиями щелочные и щелочно-земельные металлы, а не делить химические элементы на абстрактные категории, но нет. На ваше счастье, в этой игре включены автосейвы. А встать вот сюда не вариант? Нет? Нет, нет, точно нет, нет, нет. Разместить головную часть ракеты без сварки или на крайняк клея, надеясь, что во время полета она не отвалится, плохая и самонадеянная идея. Я же сказал, изолента супер! Хуже этой идеи стоять возле ракеты перед ее непосредственным запуском. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Придется вернуться к доске. Все испортил. Ну а теперь венец дебильности. Головоломка с проводами. Она из той оперы, что и прочие. Вы можете быть дофига умным, дофига сообразительным, но здесь нужно тупо проследить все 5 проводов, затратив драгоценные минуты и часы своего времени. Стоит вам на секунду отвлечься, и вы затеряетесь в этих путах, и придется начинать все заново, и так по вечному круговороту смертей и повторных перепрохождений. Браво! Просто, блять, просто пиздец! И даже если вы найдете нужный провод, нужно учесть в разъем, какого цвета его нужно пришпандорить. Если вы не знали этого до того, как принялись решать эту головоломку, мне вас жаль. Вы можете типа упростить себе жизнь и начать распутывать с конца, но что в лоб, что по лбу.
Нэнси начала это расследование эрудированным детективом, окончила заправским химиком, инженером, экспертом в ракетостроении и космонавтике. Пиздец, вышка, нахуй. Нэнси, что здесь происходит? Мэтт! Каллер, мы попали в ловушку! Принеси лестницу! О, Мэтт, я так волновалась за тебя. Где же ты пропадал? Я так по тебе соскучилась. Я боялась, что никогда больше тебя не увижу. Мне нужно столько всего тебе рассказать. Нет, об этом лучше потом. Сейчас я скажу только одно. Я люблю тебя. Я люблю тебя, Мэтт, слышишь? Фиона пережила ужасную катастрофу, смерть родителей и прочие невзгоды. У девочки явная задержка психического развития, посттравматический синдром. В общем, целый букет для психиатров и реабилитологов. Такое чудесное исцеление крайне маловероятно. По дороге сюда я хотел забрать твои ключи из машины, чтобы они не потерялись. Но я их не нашел. Игра так и не объясняет, куда подевались ключи Нэнси. Да и хуй с ними, блять, конечно. Правда, военные так и не смогли разобраться с хитрой системой подачи топлива, которую придумал Брэндон. Серьезно? То есть Фиона, у которой нет образования и которая жила на болоте, смогла, а военные специалисты нет? Таинственное исчезновение титров. Если хочешь получить награду, сделай что-нибудь. В следующей серии. К акулам лучше не приближаться!
мы всей командой, нас очень много, целый моб, хотим поблагодарить вас за то, что несмотря на то, как медленно мы делаем контент по Нэнси Дрю, вы все равно остаетесь с нами. Чё я, блядь, им еще сказать? Ощущается какая-то недосказанность. Пошла нахуй, игра ебаная.